Эпитет. Красивое, образное, прилагательное. От этого чихания болел живот, в глазах стояли слезы, а нос горел, как раскаленный. Ну, тут есть сравнение, мы это видим. Но эпитетов я не вижу. Болел живот, стояли слезы, нос горел. Нет, эпитетов нет. О, жесткая горячая койка. Пожалуйста. Ну, жесткая горячая койка, прям вообще, да, как отставший от поезда. Это эпитеты. Красивые, прекрасные. Словно он не просто простудился и чихает, а совершил какой-то подвиг, ранен, попал в госпиталь. Словно это сравнение, эпитетов тут нет. Нос горел, нет. Нет, нос горел, это больше, знаешь, что я скажу? Это метафора больше. Нос горел. А мы ищем эпитеты красивые, образные, прилагательные, яркие. Эпитеты все-таки это больше прилагательные, яркие, да? Вот они, какие-то глаголики. Это метафора больше. Нос горел — это метафора. Словно он не просто простудился, это сравнение. Он ел не торопясь, растягивая удовольствие. Ну, растягивая удовольствие, что делала я? Тут я не вижу никаких эпитетов. Смирнова ушла, оставив радостное, ну вот, радостное, даже я сказала бы солнечное чувство, да, вот это больше эпитет. Поэтому наш ответ будет просто 2-5.